Чуешь? Проволока. Мне запомнился удачный штурм. У нас был с танком. Танк э, заехал, ну, так скажем, не впритык, но почти впритык к позициям и начал расстреливать русских. У них одиночные такие норы были. Некоторые были соединены, некоторые нет, но ну, не суть. После чего мы зарядили туда еще 4 пэкача, ну, подавление огнем. Че пекачи рубили, потому что ну, танк-то отработал, да, он молодец, но все равно было густо засажено все вот так вот кустами, плюс поваренные деревья мелкие. И эти пекачи, так скажем, срезали этот верхний шар, чтобы мог отработать туда гранатомет. Ну, с разных флангов, там отработал, там отработал. Так получилось, что нам по рации сообщают, что русские бегут. 30 человек по полю. То есть, ну, испугались и убежали. Ну что, их там накрыли телерии, так, так они там и лежат до сих пор, наверное, удобряют землю. 15-20 еще лежало двухсотых. Да. Почему удачный? Потому что у нас не было ни одного трехсотого и ни одного двухсотого. То есть, ну это прям супер просто, я не знаю. Задачу парни выполнили идеально просто. То есть до этого привыкнуть, ну, тоже, дуже, это очень тяжко. Да. Ты можешь просто в это вбутися и все. Когда ты понимаешь, что, то есть, с твоей, с твоей семьи кто-то загинул, От ми сім'я, у нас є група людей, ми як сім'я, ми разом живемо, там їмо, спимо, все робимо разом. І тут, наприклад, у вас якісь тут там, штурмові дії, і хтось загинув з твоєї сім'ї, ти розумієш? Тоді саме ну, головне це тримати себе в руках і не дати оцему страху, оцему якомусь такому. Ну, це просто це треба самому прочувствую, але ну, це словам передати зовсім не можна. От в цей момент, саме головне взяти себе в руки. Потому что если ты начинаешь нервничать, если ты начинаешь там бегать назад, где-то откачивать, где или что, еще хуже. Да. Треба в той момент себя взять в руки, выполнить, выполнить работу должен... и, ну, и сохранить mm -hmm. свое жизнь и наш, ну, всей, всей нашей семьи. Паника на, на нуле это смерть. Да. То есть паниковать вообще ни в коем случае нельзя. Стал побег, загинул. Я своим парням говорю и себе перед каждым штурмом, что Должна быть холодная голова и горячее сердце. Да. То есть нельзя поддаваться гневу, потому что ну, последствия будут плохие. То есть надо сохранять трезвый рассуд. То есть я каждый день себе беру какую-то литературу, читаю, чтобы, так скажем, усовершенствовать себя и свои навыки. То есть мы катаемся ну, в перерывах между штурмами и у нас нет такого, что мы лежим себе вот так вот и отдыхаем просто. У нас есть какие-то занятия. То есть мы каждый день себя совершенствуем, чтобы нам, так скажем, ну, знание это жизнь, я бы так сказал. Чем больше ты знаешь, тем больше у тебя шансов выжить. Ну да, должны быть такие качества у командира. Ну, я так считаю, что он должен быть уверен в своих действиях. Ну, насчет храбрости, тут надо себя, э, так скажем, а тут надо себя перебарывать в этом ходе, потому что, ну, как человек, мы все живые, мы все из мяса и костей, и все равно страшно идти, но это надо перебарывать себя, и с каждым штурмом у нас становится легче, ты становишься, так скажем, храбрее. Так что мы сделали задачу, мы уже, э, так скажем, на какой-то на какую-то маленькую долю ближе к победе. Всякий раз не было ну, такого самого никого. Каждый штурм индивидуальный. Так, ну, такого нема, що там, щоб вони були похожі, ні. Той такий, там так, там так. Там місце спомі'ялося, там якісь окопи помінялися. Ну, типу, це дуже індивідуально. Тобто виграє той, хто буде хитрий і хто буде розумніший. Найскладніше це коли втрачаєш побратима. Ну, такі штурми були, на жаль, але ми солдати ми там далі. У нас є задача, ми повинні вигнати окупанта. так скажем, плакать будем, оплакивать наших павших э, после войны, после нашей победы.